Так, доброе утро, уважаемые подписчики. Сейчас в районе 9 утра. Это видео с Громом. Грома недавно покормили. И он начал атаковать все, что лежит не совсем ровно. Буквально 5 минут, нет, ладно, минуту назад произошло преступление. Кто-то из животных в этом доме, пам-пам, чуть не упал, стащил носок. Вот этот носок, он оказался рядом с зубами Грома, так что есть подозрение, что преступник уже найден. Более того, 2 минуты назад, за минуту до данного происшествия, я обнаружил другой носок в зубах у Грома. Гром, улики указывают на то, что ты преступник. Возможно, ты отобрал этот носок у преступника, но пока все сходится к тому, что ты действительно забрал эти носки и хотел их сживать. Отдай. Нельзя. Нельзя, Гром. Все, Гром, кажется, тебя поймали с поличным. Нельзя, отдай носок. Носок – это не еда. Еда – это еда. Так, как обычно, длинное видео для вас будет. Так, сейчас мы пойдем дальше. Будем смотреть, насколько Гром будет идти за нами. Тут он пьет ночью, тут он играет с кошкой. Итак, что происходит? Киса пытается защищаться. Ну, у нее, в принципе, это неплохо получается. Вот, и Гром уходит. Киса, может быть, ты скажешь, ты видела, как Гром стащил носки? Нельзя. Ну, в принципе, да, друзей не сдают. Ну что ж, уважаемые подписчики, 2 минуты закончились. Всем удачи, счастья, здоровья. Будем беречь носки. Гром, ты же хорошая собака. Не кричи. Не кричи, знаю, носки манят. Давай, все. Все, всем пока.